Баба Рада, друзья, с вами как всегда я, Береза, и это уже последняя серия по зайчику. И поэтому мы нажимаем загрузить, потому что я вам говорил то, что сегодня мы вам покажем одну вещь, которую мы маме не пришли. А точнее, мы сохранились вот здесь вот. И здесь мы нажимаем «Давай настроить». Ой, не нужно мне. Я думаю, здесь такая же история будет примерно на 40 минут. О, офигенно, дорогие друзья, у меня наконец-то изображение стало четче. Ладно, чем быстрее. Не успел я обрадовать, что поймал новый сигнал, как вдруг телевизор громко зашагал, сквозь кафедры звуков прорвался голос. Ну типа... Почему его какая-то херня? Ну точно сюжет. Диктор. Видели его часто. На экране вырисованы смешанные холмики, поверх которых писали кривые кресты, а мужской голос заунывно и неторопливо вел свой рассказ. Диктор стоял и беспокойная кладбищенская ночь. В то мрачное время маленькая синяя встретила свою судьбу в лице чудовища обитателя дикой чащобы. Местные называют его не иначе, как хозяин леса. Вверх вниз с помощью девочки по-хозяйски. Камня медленно плавал по залеченному снегу. Свою одежду. Быстрее, быстрее. Я хоть думать, что на останки снега заморились. Кого? Там рука была. Здесь рука была. Я потом на записи пересмотрю. Голос не переставал. Волки здесь редкие гости. Но почему-то здесь какая-то... Я знаю, здесь все черно-белое тупо. Но почему-то мне кажется, что это шерсть. Волки здесь редкие гости. Твою мою. Вот что повидала нам баба Тамара, обитатель одного из местных скелетов. Давайте сейчас. 8. На прыгушку пойдет. Изучение жизни, алкоголя, лицо старых, бездомных, гуляли весь экран. Да-да, вести страшно хуже мертвеца открытого. Старуха забрала слюной прямоугольник микрофона. Кто там был? Кто там был? Кто там был? Кто там, мать твою, был? Смердит лишь как. Вдруг поворотился волнение. Тамара. Героя такая глаза стекли. Говорят, что если я знаю тебя, например, то сон пришел к делу концом. Но меня он не трогает. Видать, надо все ему. Все правда, то правда. Все любые глаза жизни хищник выгнать. Искусственную кровь. Теперь все чаще хозяйка леса видит поселка впереди нашего родины. Тут сомнения вынесел и до этого надо. Я почему-то захотел записать остатки репортажа. Если схватив лежащую на телевизоре кассету и посмотрев, что на языке, я сон увидел книг. Включив запись, на куте стала внимательно следить за сигналом. Мне кажется, вот это типа более-менее концовка, типа она больше, наверное, идти будет. Да ё-моё, никто хозяина леса его вызывает не просто так. Ему подчиняются все звери, пятные, лохматые, они подносики появляются самого чудовища. Если не встретите его дороги, то скорее всего он делает живете.
Если погулку дома и стопа другими следами, а за окном караулят птицы, прячьтесь, он уже идет за вами. Ладно, если однажды ночью посмотрите, вы увидите глаза в окне, то скоро. Три точки, скоро. Ты задолбал, скоро. Ты чё, прибежавший, блинался? Чехи видят, кто-то что-нибудь работает, так раз выход. Я так и знала, извиняюсь. По спине бежали мурашки. Побыстрее вырубать тех, как нахер, ребята. Твою Оля не видела. Шорох в пленке напоминал шелест листвы на ветру, тихо и рычание зверя. Я вышел из ступора, ткнув пальцем в кнопку момента, выкинул кассету, на миг почувствовал, что она пачкана в слюнях. Но это лишь свет люстры, ставил черный пластик, перемывается. Тут я заметил обложку. Питер Пен. Ну, значит, можно там монтаж типа. Нельзя, ну ладно. Короче, тебе жопа. Давай типа вот это мы, ребят, не хотим, как здесь история, поэтому давай мы просто это перемотаем. Мы не хотим по истории т.д. Мы хотим, чтобы у нас здесь была концовка какая. Давайте примерно здесь остановимся, потому что мне там тупо лень было. Зачем? Никто же на тебя не смотрит. Уже темно, когда темно попытается... я боюсь. Нет, нельзя посмотреть, ладно, давай сразу. Короче, ребят, давайте помотаем здесь. Безумно, но после всех событий я больше не верил, что люди с вас существуют. Все, теперь иди нахрен. Иди спи. Если дали заключение Питера Пэна, ничего не было. Давай, мне вообще плевать. Да не... Боже. Слава богу. Давайте типа... Все, давайте вот здесь остановимся и будем дальше. Здесь продолжим. Не знаю, проверите ли это проклятие на кассету, я успел спрятать рядом с варежкой, как раз перед тем, как вернул в комнату маму. Молодец. Чёртова кассета, получили ачивочку. Молодец, довольно баловаться. Ложись, тебе надо выспаться. Не хочешь же, чтобы тебе все дохнули Сони? Все, давай пыли, как же засухся просто слово, так пришел в голову, что он лишь одноклассником, это не голос задавал вопрос, хочу ли я услышать ту странную флейту, но я взрослею, не могу до конца понять себе свои желания. Я стянул за границей стен, шаги, свет будто звали, и ветер выл ночью, мысли надо не голову, становитесь белыми путями. Все, ребята, мы типа, наверное, сделали уже все, давай. Кто хочет почитать? Сейчас это сохранить настройки. Короче, посрать. Стоп. Продолжить. Ладно. Давайте, допустим, сейчас зайдем в меню. Да. Мы хотим вернуться к меню и, наверное, сейчас... Смотрите, у нас была первая серия с вами. Вот. Я нажал новая игра. Давайте загрузить.
Идем вот сюда. Открыть. Короче, ребят, сейчас мы просто все перемотаем здесь. Блин, я знаю, мы уже знаем это, мы уже знаем. Все, давай. Мы все это говно знаем, поэтому сейчас просто перемотаем на нужный нам момент. Давай быстрее, я просто сейчас сдохну. Но надо, чтобы ролик был побольше, поэтому вы будете со мной, Так иди нахер, я уже знаю, я их проходил там где-то месяц назад, но мне посрать, я буду кликать. Что за херня? Ну ладно, подождем. Это сон был, все, давай мне вообще посрать. Хоть сон, хоть не сон, все, давай. Да жри. Да блин, опять милиция пришла. Милиция, иди нахер. Ой, ё-моё, иди нахер. Так, 3, сейчас врубаем. Нитро, раз, да, 3. Я хозяйка, у меня вышло бабабуй. Иди нахер, фу тебя в рот. Я секунду на кухню дальше мне валять. Иди нахер. Мы здесь уже делали в прошлых частях, ребят, во двор. Что будет, если во двор? Так, ребята, мы не знаем, мы не смотрели на глазик. Ребята, мы с вами не смотрели на глазик. Что это? Ну, это столько людей всякие, но не всегда. Ну, короче, ребята, если хотите, то можете сами почитать. А мы вот читайте. Теперь, ребят, я вам еще вот эту игрушку читайте. Вот, ребята. А чё, ребят, мы с вами не проверяем, что будет сразу же во двор. То у меня получится ни шагу за порог. Ладно. На кухню. Блин, зачем обратно? Вы там уже смотрели, ребят, что у вас там? У нас там лежит. Почитайте, типа, я понимаю, что это радио обычно, поэтому иди нахер. Ребята, вот здесь вот у нас вот это радио, простое радио. Давай, нахрен нам не ребят, короче, открываем здесь. Здесь, короче, у нас открыть. Ну, типа, это мы уже сделали, поэтому обратно нам надо быстро. Теперь обратно и быстро во двор. Ребят, короче, у нас там должен быть вымах, короче, с варежкой. Это типа у нас же должна быть типа улика. Это типа как улика. Это у нас как улика. А мы сейчас, ребят, с вами посмотрим, что будет, если мы не будем брать, а будем убирать. Давай. Беги, пацан, беги. Ребят, у меня лагало, поэтому ничего страшного. Давай, беги. Пусть он бежит там бесконечно. Мне-то чё? Он типа там 2 года бежал будет, потому что я не выматываю. Всем логично. Ну ладно. Давай, ты кошка не бежишь от него, а теперь побежал. Все, давай так типа срали вообще вот это. Давай, вот здесь хриплое дыхание. Давайте типа когда... Мама, я случайно, я пока сонную запах через вместе с ним дыхание я стал. Тот отошел здесь в 5 метрах от мамы, стал немного. Ослабел, стоял немного теплее, вместе с ними остатка сил. Ноги
подумались, я убился в стену, чтобы не плюхнуть на пол. Вдруг маме ну не, ну ледяная маска согрела следа. Когда всех этих споров, она наконец увидела мое состояние, сняла мокрые штаны. Ты где был? Я тебя говорю, что вы дома сидел. Я лежал в сторону места, я испугался, когда просил на руки. Но мама успокоила, но глаза ее блестели, глаза сигареты попали. Знаете, ты их стучал курить. Короче, ребята, мы вот это люди поступили в гору, мама скончалась, меня подвергли запах табака. Ребята, здесь, по идее, вся концовка, типа, изменяется. Нам придется все это говно читать, ребят, вместе с вами. Ну, нет, типа, давайте помаленьку, типа, я не буду читать, я это уже проходил концовку. Ну, не на камеру, ребята. Я буду вам останавливать вот так вот. На паузу ставьте, можете читать. А я не хочу. Потому что это будет слишком долго. А мне еще 2 ролики надо для вас записывать. Я типа вот так вот буду. Ну, если хотите, то можете читать. Ну, если вы не... Короче, мне лень. Если что, потом я вам покажу. Жаль. Типа здесь у нас должно быть немного по-другому. Но здесь типа у нас все такое же, ребята. У нас здесь все такое же. Поэтому... 2 пальцами сейчас нажимаю тупо. Один отдыхает, другой. Один отдыхает, другой работает. И другой. Теперь этот. Все, ребята, тут мы все проверяли на глазике, поэтому включить. Здесь у нас тоже, по идее, выбор будет. Иди нахрен. Ребята, здесь будет, короче, выбор. Клоп. А можно мне просто типа там... Ну типа давайте здесь посмотрим, что у нас будет. Типа искать, мне кажется, будет то же самое. Строить, в принципе, наверное, тоже. Что делать будем? Настроить, мне кажется, то же самое будет. Давайте. Давай настроить. Мне как раз я хочу там превьюшку, чтобы у меня... Так что это... Так, ребята. Превьюшка сделана. Все, поэтому, ребята, я могу здесь перелистывать все нахрен. Давай, идите на... Так, стоп. Вот, ребят, смотрите, кто там видел, там был он. Так, все, давай, диктор, скоро, сейчас скример. Ой, нахуй, мне это интересно. Он, в принципе, ребят, тут то же самое идет. Поэтому, в принципе, ребят, вы зря потратили время, вот что я вам скажу. Скажу то, что вы зря потратили время. Вот и все. А мы с вами заканчиваем эту серию, поэтому... Сейчас. Всем пока.
Всем пока, дорогие друзья, с вами, как всегда, был я, Береза, и... Я просто это переиграл. Это... О, О, давайте, ребята, сценарист Евгений Соколов. Так, ребят, давайте посмотрим, что здесь продюсер. Давайте типа покажем, что здесь у нас было такое говно. Кто у нас сделал эту игру? Сценарист Евгений Соколов. Ребят, Евгений Соколов, уважение к тебе я проявляю, потому что фантазия у тебя пипец какая. Вообще, писатели Евгений Соколов, тоже уважение, Максим Кабин. Если я его не встречу нигде, то просто писал чел. Художник, ну это и продюсер у нас. Сайкона, я просто с английским не шарю. Композитор Владимир Буров, Никита звуковой дизайнер. Кого? Там звуков-то и не было. Гейман. Ну ладно, Евгений Соколов. А, нет, звуковой дизайн это Нико Павел. И т.д. Дальше гейм дизайн. Евгений Соколов. Чё-то мне кажется, Евгений Соколов это у нас вообще тут создатель этой игры. Ну, художник. Сайкона. Хочу сказать, хорошо рисуешь. Хорошо. Рисуешь, блин. Гейм дизайнер. Программист. Во. Нормальный программист. Типа. Норм программист. Как я понял, редакторы Ольга Апачева и т.д. Корректор. Перевод на английский. Что у нас тут, смотрите, типа. Давайте английский выберем. Блин, стоп. Сейчас, русский. Надо загрузить настройки об авторах. Все. Я просто с английским вообще, я как понял, не решаю. А почему там были некоторые на английском написаны, а некоторые на русском? А здесь пипец неумные. Ну, нормально, что сказать. Ладно, ребят, всем пока, дорогие друзья, с вами, как всегда, был я, Береза. Всем пока!